Здравствуйте, дорогие друзья. Наш комплекс продолжает потихоньку расти. Значит, есть о чем рассказать, но не сказать, чтобы уж такая очень важная тема. Все у нас состоит из мелочей, да, которые как бы скапливаются в одно большое такое вот что-то. Итак, я хочу показать, значит, про шов, да, толщина шва. То есть у меня толщина шва неизменно. Где-то, если глиняный раствор вот этот идет, то где-то 4-5 миллиметров. Здесь вот сложно сказать даже сколько, потому что работать неудобно, первые ряды, понимаете. Я уже просто, рука так берет. Значит, что важно для качества нашей кладки печной. Это чтобы раствор вылезал в разные стороны. То есть у нас не получится так, как у каменщиков. То есть каменщики могут вот эту лицевую сторону сложить так, что она вообще нигде раствором не запачкана, понимаете? А у печников, в общем, чем плотнее шов, то есть нет внутри каких-то там воздушных полостей, тем печка будет теплее, понимаете, да? Воздухоизолятор. Если там много у нас каких-то пустот, значит, печка на какой-то процент будет меньше нагреваться. Мелочь, конечно, это, вот когда раствор выползает во все стороны, это значит, кладка качественная. Так, то есть, видите, я проверил, вот так вот у нас эти кирпичи в одном уровне, вот так вот этот кирпич проверил, опять же, здесь небольшая юбка, поэтому я ее не затрагиваю, видите, то есть, тут есть небольшое отклонение. Небольшое. Я обязательно проверяю. Вот. Это вот, уровень двухметровый, да, он же правило. Вроде кто-то сможет сказать, что по уровню нельзя колотить, но ничего с ним не случится, с этим уровнем, поверьте. То есть, чуть-чуть. Можно по кирпичу. Но я показываю, как я работаю. Значит, то есть у нас получается ровно, покажи эту линию, Дима. Видите, да? То есть, четкая линия, одним словом, получается. Потом, конечно, мы здесь все подчистим, наведем порядок, расшивочку аккуратно сделаем. Значит, 4-5 миллиметров шов. Дальше, что у нас получается? Смотрите, вот уровень двухметровый, большой. И чтобы нам вот ту точку к этим уровням откинуть, не получается, не хватает его. Вроде как можно от дверки начинать, да, и туда идти. А смотрите, что получается. Дверка у нас стоит, не к кирпичу прижата, да, а мы высчитали, где у нас должна находиться осевая линия, дверка, топочная плита. В общем, вот здесь она оказалась. И если мы здесь кирпич подоткнем сюда, то туда мы неизвестно, да, как выйдем. То есть, конечно, и там можно кирпич обрезать. В общем, я вот как считаю, лучше правильно оттуда начать. Оттуда вот, с того ряда начать целыми кирпичами. Вот, а чтобы уровень, то есть отсюда, да, и там, чтобы уровень совпадал у нас. Конечно, можно, вот видите, этот лазерный уровень, да. То есть это современная технология. Я все к ней пытаюсь как-то... в общем, привык по старинке работать. И мне как-то вот так легче, спокойнее. Вот, в общем, и не у всех он есть, кстати. Он стоит там сколько? 10-12, да? Да, около 15 тысяч. Я думаю, далеко не у всех такая есть техника. Значит, смотрите, чтобы вот от этой точки, вот от этой, вот на тот угол нам выйти, да просто можно поставить промежуточный, вот половинку какую-то, да? Мы уже вышли, то есть у нас уже уровень-то идет. А я начал оттуда и сюда гоню, видите? А здесь опять у нас обрезок какой-то будет. То есть в промежутке где-то вот здесь поставили мы промежуточный. То есть отсюда вот этим уровнем кинули на промежуточный. То есть выставили его. И уже от этого... раствор, естественно, да. То есть чтобы в уровне было это и та точка. И уже отсюда мы выставили тот угол. Все просто вроде бы, да? Значит, дальше идем. Смотрите, какой нюанс. У нас, значит,
дымоходу начнутся, вот это вот уже не с дымоходу, канала пойдет. Смотрите, первый ряд мы заложили, кирпичи у нас вот так идут, это, ну, тычки как бы, да, это уже ложки. И поскольку, тоже такой нюанс, вроде бы мелочь, видите, вот это чувашский кирпич, видите, какой у него гребень. И это у каждого кирпича, у какого-то поменьше, у какого-то побольше. Он еще и горбатый, этот кирпич, то есть этот гребень может торчать еще сильнее. Смотрите, какой, значит, ну не хитрость. Вот этот низ у нас, это канал, повторяюсь, да, то есть низ дымохода, основание. И мы кирпич, если там вот так кладем тычки, то здесь ложки. То есть, если мы будем когда-то чистить этот канал, у нас вот там будет прочистная дверка, и там. Кстати, видите, если здесь у нас уже было какое-то техническое отверстие у хозяев, там мы пробурили отверстие, чтобы можно было, ну, почистить, в общем, этот канал. Так вот, если мы кладем ложок, да, ложками, то у нас вот этих швов просто гораздо меньше получается, да, если мы оттуда начнем там кочергой или каким-то скребком чистить, швов гораздо меньше. Вот, это одно дело. А другое дело, то, что вот эти гребни у кирпича, смотрите, мы один гребень пустили сюда к стенке, да, здесь у нас чистенько, здесь чистенько, и другой гребень у нас туда вот пошел, да. А перемычка-то у нас, перегородка, вот так вот станет на эти два гребня. Понимаете? То есть, ну и с той стороны, естественно, гребень у нас вот сюда и гребень вот сюда. А серединка у нас гладкая такая получилась. То есть чистить ее в дальнейшем будет намного легче. И, ну, меньше всяких препятствий для дыма, там, для этого горячего воздуха. Я думаю, понятно, да? То есть вот эти гребни в середине мы накрываем. У нас здесь пойдет, ну, стенка, потому что там будет один канал, здесь другой. То есть вот так он пойдут. Ну, то есть внутренние каналы у нас будут намного чище, понимаете? Ну, мелочь. Сразу скажу, это никто не оценит. Никто туда никогда не будет заглядывать, скорее всего. Ну, вот наша работа, ну, очень часто состоит из таких мелочей, понимаете? И чем больше вот накопится таких вот мелочей, положительных, так скажем, тем все наше изделие будет намного, ну, как это, энергетичнее. Как правильно сказать-то? Ну, правильнее, что ли, да? То есть положительная энергия там будет уже заряжена в нем, потому что мы же это о людях думаем. Вот, а тем более, если вы для себя будете класть, так это же вообще, да? Вы чистить ее будете сами, это вам вообще будет какая-то там, ну, подмога такая в дальнейшем. Вот, так, насчет толщины шва дальше идем. Смотрите, какой нюанс. Вот у нас лицевая фасадная часть русской печки. И вот в каком-то ролике я рассказывал, да, что ширина кирпича у нас, длина кирпича 25, а ширина где-то 12. И если мы вот, ну, то есть вот здесь у нас пойдет ложок и два тычка, да, то шов вон какой будет получаться. Ну, некрасиво, согласитесь. Красота кладки печной, вот кирпичной, декоративной во многом зависит от, ну, того, чтобы шов был, в общем, одинаковой толщины, и вертикальный, и горизонтальный. И вот это вот, ну, можно так сделать, но мне вот не нравится. И смотрите, какой выход. То есть это тычок, понятно, да, торец кирпича. А здесь мы режем, как-то сейчас нарисую, вот это кирпич у нас, и просто режем вот такую вот часть кирпича. То есть у нас не 12 вот здесь получается, а 12,5, понимаете, да? То есть подлиннее немножко отрезаем. Вот отсюда у нас, ну, перевязка есть, небольшая, но перевязка есть. То есть нагрева здесь у нас никакого не будет. То есть, ну, вся несущая вот эта способность этой конструкции, она будет, ну, правильная, останется прочной. А визуально, ну, для меня вот это важно, да, красота, потому что, ну, большую часть времени эта печка, естественно, будет стоять как украшение дома. Поэтому красота, я считаю, очень важна в нашем деле. Вот, ну, то есть, подвожу небольшой итог. Шов вот в этом случае у нас будет и здесь 5 мм, и здесь 5 мм. Вот. Понятно. Дальше. Хочу остановиться на кирпиче.
кирпич. Вот у нас, видите, снаружи-то дорогой, а внутри дешевый чувашский. И, ну вот сюда можно показать, что он у нас очень сильно промоченный, да, то есть пачка прям сырущая насквозь. Ну, одного цвета, это сухой, это сырой, одним словом. И сейчас мы пойдем к пачкам к нашим и остановимся на этой теме. Итак, смотрите, вот это дорогой кирпич, да, видите, как он упакован. То есть упаковка целая. Это о чем? Ну, то есть он наверняка сухой, он нигде не развалился, то есть велика вероятность, что он там внутри очень весь хорошего качества. Ну вот есть небольшие тут сколы повреждения. Ну, транспортировка, от этого никуда не денется. Вот он внутри какой, да, то есть каждый ряд проложен бумажкой такой. Ну, это вот потертость от бумаги, это не страшно. Вот дешевый кирпич, да, то есть вид его совсем другой. Ну, на то он как бы и дешевый. Но на что я хочу обратить внимание. Пойдемте на улицу, там будет виднее. Вот это же самый, ну, дешевый кирпич, так его назовем, да. Но это вот вскрыли мы его, ну, промеряли каждый кирпич, потому что в каждой пачке кирпич может быть из разных партий и может быть разного размера. Это лучше заранее знать, чтобы, ну, не было потом сюрпризов, что одна партия кирпич длинный, меньше обожженный, а другая, последний кирпич может быть у вас маленький, да, ну или наоборот. Поэтому лучше его промерить, ну, заранее, чтобы знать. Так, на что я хочу обратить внимание. Вот это видно, да, кирпич новый, он доехал хорошо, упаковка целая, он не развалился. А есть вот такой кирпич. Вот у нас первая пачка, с которой начали. Видите, он замотан вот этой пленкой, как она, стретч. Видите, замотан. Это о чем может говорить? Либо кирпич уже стоит там года два где-то, да, и у него вот эта вот упаковка рассыпалась. Ну, что может быть? Если только упаковка повреждена, это ничего страшного. Кирпич сырой. Опять же, чем это может быть плохо? Тем, что он очень промочен, да, и потом просто со временем начнут вылсылы всевозможные, белые пятна вылезать. Только вот эти. Ну и долго сохнуть будет вся печка. Вот. Но самое плохое, что может быть, то, что этот кирпич может, во-первых, быть перебран, да. Ну, понимаете, у нас же есть много хитрых людей, которые несколько пачек могут перебрать, хороший оттуда весь выбрать, а весь горбатый, там, бой и всякую всячину, да, ну, то есть не кондицию, сложить заново и вот с этой пленкой стретч замотать. Вот это такое может быть. Ну, просто, чтобы вы имели в виду. Еще что может быть? Эта пачка при транспортировке могла просто развалиться. Развалилась. И опять же, что может быть? То есть часть кирпича там побита. И если вам это не страшно, куда-то у вас земля уйдет, там, на цокольный этаж куда-то, в общем, ну, не видно. Может, это не страшно. Ну, в общем, я хочу, чтобы вы знали, да, довести до вас, что выбирать лучше вот такие хорошо упакованные пачки. Они целенькие, сухие. Намочить, если вам надо, вы его сами намочите, правильно? Но главное то, что чтобы он был без повреждений. Ну и вот, как я сказал, не перебран. А то оттуда могут взять ведь весь и все. А вам достанется всякая фигня. Касаемо кирпича, что еще можно сказать? Вот если бы витебский кирпич, знаете, наверняка такой кирпич, широко его печники используют, он такой, ну, средней ценовой категории. Ну, качество достаточно хорошее, но это если в помещении. Вот если бы у вас оказалась пачка промоченная витебского кирпича на улице, которая простояла зиму, то у вас бы там была не пачка витебского кирпича, а пачка витебского такого мелкого щебня, потому что на улице этот кирпич, он не стоит вообще витебский. В помещении можно, на улице нет. Нельзя из него класть дымоходы, то есть труба у вас рассыпется очень быстро, витебский кирпич. Вот, поэтому, ну, мы с ним не работаем. Он мне не нравится, и, в общем, мы с ним не имеем дела. Касаемо марки кирпича, вот этот Кирово-Чепецкий, он, ну, как-то продвигается под, ну, 300-я марка. Он может быть, кстати, и маркой выше, но они ее не называют, потому что для печей, где нагрев, вот выше 300-й марки вообще нежелательно, а лучше где-то, ну, марка 200, вот так вот. Даже можно ниже. Вот, кстати, чувашский кирпич, вот этот дешевый, очень хороший вариант. Если бы ему еще сделали внешний вид такой поприличнее, вообще бы, то есть очень хороший был для печей именно.
Вот. Так, ну вот часто спрашивают люди, можно ли из шамотного кирпича класть печи. Ну, можно, конечно, это ведь та же глина, тут, конечно, есть какие-то добавки, и будут, да, какие-то особенности. То есть у красного и у шамотного, если сравнивать, то, шамотный, насколько я знаю, нагревается немножко побыстрее. И есть такие отзывы, не знаю, я опять доверять, не доверять, что вроде как от этого кирпича, поскольку он быстрее нагревается, какое-то вот это излучение идет более активно, чем от красного. Но это, не знаю, я как доверять таким данным. Писал человек просто, вот что там у него какие-то не очень хорошие ощущения, потому что он сильно нагревается и, в общем, не нравится ему. Вот. Мы клали, да, несколько есть у нас каминов, комплексов барбекю чисто из шамотного кирпича. Чисто печей вот отопительных мы, по-моему, не клали, только на футировку он у нас идет. Так, и есть такой прибалтийский кирпич, ладе или, в общем, прибалтийский кирпич, ладе, так я его назову. И не знаю, сейчас санкции есть, поставляют нам его, не поставляют. Вот в местах нагрева лучше его вообще не применять, понимаете? То есть марка очень высокая, он очень прочный, водопоглощение у него низкое. И работать с ним не очень. И, во-первых, он дорогой очень. И марка высокая, то есть там, где температура, он трещит, не стоит. Также есть такой кирпич костромской, то есть кирпич, там, где температуру, тоже его нежелательно использовать, потому что у него технология не как вот у этого кирпича, то есть замешивают там, да, наполнитель, глина там. А Кострома, кирпич, где этот производится по другой технологии, там полусухое прессование. И в местах сильного нагрева он тоже ведет себя плохо. То есть в топке, особенно, я знаю, мастера кладут там своды из этого кирпича, он не стоит там, начинает сыпаться очень быстро. Многие печники, я знаю, используют для декоративной какой-то отделки пустотелый кирпич. Как он по-другому-то еще называется? Щелевой, да. Пустотелый или щелевой кирпич. Он вроде бы тоже сделан из керамики, то есть из глины, но он сделан совсем по другим технологиям. Он очень плотный, и он не предназначен для больших температур. Поэтому я категорично против этого щелевого пустотелого кирпича в печах. Потому что, хотим мы или нет, где-то этот кирпич все равно будет попадать на места большого нагрева, понимаете? И с одной стороны, вроде бы сэкономили бы, да, на этом кирпиче. То есть, он значительно дешевле стоит, да, чем полнотелый какой-то красивый кирпич. Но эта экономия, она может вам встать боком, понимаете? То есть, где-то в местах нагрева он может запросто там через год, через два треснуть, начать выкрашиваться. Вам надо это? То есть, чуть-чуть, я думаю, можно, да, уж в это можно вложиться. Вы печку строите там не на год, не на два, это не диван, который можно там через 5 лет выкинуть, да, купить другой. Вы печку строите наверняка на много-много лет. И переделывать ее, перекладывать, ремонтировать, я думаю, вряд ли кто-то захочет. Мусор тут разводить, этот бардак. Да, и еще хочу сказать, что я никогда не говорил, что надо делать так, как я советую, да. Я рассказываю, как делаю я, а вам решать уже, смотреть что-то, брать что-то от этого или нет. Что еще? У нашей печки начали мы делать декоративное вот это оформление, то есть уголочки оформлять. То есть, мне лично очень нравится, то есть фаска, а чтобы с острого угла перейти на фаску, на такую, на грань, делаем такие переходы. Раньше просто срезал я болгаркой, то есть ровный срез, угол срезан. А теперь делаем такие я их называю листочки, листики, как угодно. Назовите, то есть переход с угла острого на грань. И это одно из украшений, которые мы используем. То есть я не сторонник нагружать печи очень большими элементами. Мы можем все из кирпича сделать. И скульптуры, и всякие кудри, и все. И мне это не нравится. Поэтому я людей стараюсь отговорить, заказчиков. Конечно, есть люди, да, которым хохлома нравится. Я тоже, мне нравятся хохломские узоры, палех, все. Но в меру, понимаете, я считаю, в меру, всего должно быть в меру, да. А если все очень много кудрей этих, представьте, а еще какие-то аксессуары ведь, да, хозяйка поставит
салфеточки, там, вазочки какие-то, подсвечники. Это вообще перебор, ну, на мой взгляд. Вот. У меня есть вопрос вот именно к вам, к нашим зрителям. Нужно ли делать повторения? Я понимаю, что кто-то смотрит нас уже какое-то время, да, и ну, часть информации у вас уже есть. Ну, есть свой, конечно, опыт наверняка. Хочу посоветоваться с вами, нужно ли делать повторения. Скажем, вот как мы крепим дверку, да, как мы это в проволоку завязываем, там, как туннель там будем, да, делать для топочной дверки. Нужно ли об этом опять рассказывать? Конечно, с одной стороны, мы можем дать просто ссылку, да, на туда, на предыдущие ролики, на похожую тему. Но с другой стороны, в каждой печке есть свои нюансы, понимаете, и как-то что-то может быть все равно новое появиться. Вот. С одной стороны, нам не хочется время тратить, да, на то, что о том, о чем мы уже рассказывали. Вот. Ну, с другой стороны, вроде как те, кто нас смотрит первый раз, для кого-то будет информация неполная. Ну, мне интересно ваше мнение, потому что мы же для вас снимаем. Ну, немножко для себя. Так, значит, что? Да, ну, Рутуб, видите, у нас что, с Рутубом пока непонятка. У нас ролики немножко с задержкой выходят. Поэтому пока выходим на Ютубе, а дальше будем ориентироваться. Так, все, наверное, да? Пока, я думаю, все на этом. Можно закончить. Спасибо за внимание, будьте здоровы. Подписывайтесь на наш канал. До новых встреч.